Всем доброе утро, всех с праздником, с 9 мая. Мы вот решили погулять, съездить за город. Конечно, сегодня ветрено, вот солнце, но что-то какой-то ветерок прохладный. Не знаю, как мы сейчас поедем куда. Я вышла сейчас вынести мусор, заодно закинуть в машину ребенку смесь, потому что не знаю, насколько мы поедем, куда мы поедем. Собирались в одно место. Место, конечно, там было красивое, но что-то мы решили туда не ехать. Я не вникала в переписку. У меня муж переписывался с другом, куда мы поедем. Решили они тоже куда-то ехать, и я не в курсах куда. Они там что-то скидывали фотки. А я кормила ребенка, укладывала ее спать, потому что она просыпается, а потом через час ложиться дальше досыпать. Поэтому мы всегда встаем минимум 12 часов дня. Вот. Так что сейчас поедем в путешествие. Самой даже интересно, в какие районы мы поедем, куда поедем, что там будет. Но знаю, что Брянская область имеет живописные пейзажи, красивые просторы, поэтому я не сомневаюсь, что все будет замечательно. Ну, если бы, конечно, не ветер, а так вот погодка шикарная, небо голубое, все зеленое. Вот так. Погода сегодня, конечно, солнышком радует. Так, все, пакет оставила, в машине жарко от солнца. Пошла домой одевать ребенка, будить надо ее. В машине будет досыпать. И в путь. Кто вдруг уже пишет, вы где? На часах 11 часов. Ну, в общем, пошла я собираться. Мимели, ты едешь куда-то, да? Ну, много таксистов. Глянь, там птички летают. Водичку, да? О, надувает как. Смотри, какая красота. Доехали до первой точки. В общем, я не знаю, что будет дальше. Телефон уже садится,
очень быстро. В общем, насколько хватит навигатора в телефоне, батареи, столько и будем кататься. В общем, доехали мы до деревни Меркульево, Брянская область. Нашли мы тут вот такую вот, не знаю, нашли мы тут такое маленькое озеро. Красиво, голубое небо, зеленое море, деревья, птички летают, водичка. Да, Эмили? Эмили почти уснула, все глаза открывает. На улице бешеный ветер. Мы тут доехали до следующей остановки. Все ищем места, где можно было бы, конечно, с дроном подняться. Но что-то как-то сегодня погода, опять же, не в нашу пользу. Вчера были на озере, там у нас приложение почему-то не захотело работать. Пришлось его заново качать. Сети там не было вообще. Интернета, естественно, тоже. Поэтому скачали уже приложение, когда ехали назад домой. Поэтому сегодня думали съездить, полетать, может быть. Ну, что-то как-то вот погодка. Сегодня солнце, конечно, радует, но ветер бешеный, холодный, северный написано. Сейчас попробую ребенка оставить в машине. Думаю, будет спать. Выйду, сейчас сниму церквушку. Ее начали реставрировать. В общем, сейчас покажу. Сфоткал так, что купол сливается с небом, не видно на Да? фотке. Там есть вход открытый. Можно зайти и сфоткать. Куча одуванчиков в этом году, прям вообще все засеяно. Вот такая вот церквушка, видно, что она старая. Вот. Вверх отреставрировали, золотые купола. Ну, ветер, вы видите, бешеный. Деревья ходуном. Ну, что поделать. Муж пошел фоткать через забор. Ой. На территории церкви есть еще детская площадка, горка там, качели. Сделано так, чтобы с детками можно было прийти в церковь. Интересно, в общем. Сейчас куда-то поедем дальше, куда не знаю. Как всегда, сегодня для меня все загадка. Если, конечно, не ветер, было бы все намного прекрасней. Когда ветра нет, так хорошо. Но когда порыв, прям вообще страх. Просторы русской земли. Красота. Ну, шикарно, просто шикарно. Солнце светит, когда ветра нет. Прям прекрасно. Приехали в очередную точку. Это опять же Жирятинский район. Эмили проснулась. Играемся бутылкой. Мать ничего не взяла, называется, с собой. Что-то вообще не подумала. Главное, еду, игрушки не надо, называется. Вот здесь есть церквушечка, Преображенская церковь. Опять же из красного кирпича. Красиво, конечно. Строение, когда они из красного кирпича. На улице бешеный ветер. Здесь, можно сказать, деревьев почти нет. Вот. Их очень мало. Опять фоткают сквозь забор. Я, короче, сейчас покажу, насколько это будет возможно. Очень шумно из-за ветра. Ребенка не буду доставать, потому что прохладненько. Пусть сидит в машине. Вот. Ой. Так, вот здесь участок с деревцами. Вот. Красоты называется. Ну, здесь поле. А дальше вот лес. Погодка не радует. Какого? Ребенок, давай поговорим, давай? Давай с тобой разговаривать. Ты мне соску. Рассказывай. Как твои дела? Как ты докатилась до такой жизни? А? Рассказывай.
Первая дальняя поездка такая, да? Вчера мы близко ездили, всего 15 километров от города. А сейчас мы поехали уже подальше. Ездим по разным селам, да? Церквушки тут разные. Скажи, если бы не ветер, было бы так хорошо, так хорошо. Была бы такая прекрасная погода. Ну вот, как назло, сегодня ветер, да? Красота. Это красота. Тебе скучно? Бу-бу-бу-бу-бу. Улыбака. Это улыбака. Вон со всех сторон фоткают. Потом выложу фотографии еще отдельно. Вот так. Понахожу места, поподписываю, потому что не знала, куда даже еду. Все так спонтанно вижу уже таблички, какой район. На карте показана, какая церковь. Ну, и то не на всех картах еще отображено толком. Такие вот дела. Спонтанное путешествие. Хотели называться в одну сторону, в итоге поехали в другую. В машине жарко от солнца, а на улице от ветра холодно. Вообще. Такой контраст ужасный. Сейчас поедем еще куда-нибудь съездим и тогда уже домой. Кругом с Днем Победы. Маленький такой городишко. Эмили камеру нащупала, тянет камеру. Тебе нужен проводок от камеры? Ну, тогда рассказывай нам что-нибудь. Ну, рассказывай. Эмили, ты улыбака. Подняли ребенка, да, сегодня, чтобы куда-то поехать. А погода такая, негодяйка. Не дает нам ничего поснимать по-нормальному. Ну, зато воздух за городом совсем другой. Особенно, когда заезжаешь куда-то глубже, ближе к лесам. Да? Игрушка. Ой, игрушка какая. Доехали мы еще в одну точку. Доехали мы еще дальше. Очередное село. Опять же, это, видимо, Жирятинский район. Карта у меня не хочет прогружаться. Ой, Эмили песни поет. Какие красивые песни. А ну, попой песенку. Спой песенку. Эмили, спой песенку. Ветер так и не прекратился. Так до сих пор бешеный. Да, до сих пор бешеный. Какие ты песни красивые поешь. Вот, Яндекс тоже не хочет загружаться. Ни в какую. Да. Сейчас покажу вам эту церковь. Она тоже реставрируется. Да. Эмили, да. Мужчины пошли фотографировать ее опять же. Здесь тут работы, люди на территории. Я тут вся облилась, вся мокрая от этой воды. Зашли, называется, купили воды в магазин. В итоге все мокрые. Вот, издалека покажу. Вот, сделали крест, уже поставили новый. Так, работы идут. Видно, вообще старая-старая. Наверное, когда отреставрируют, вообще будет красиво. Ее, видимо, делают красным, что ли. Вот. Ну, потом на фотографиях, возможно, будет поближе. Вот, малая песни поет, ведь слышно даже на улице. Да? Пой песни. Так вкусно травой здесь пахнет на улице. Кто-то видит. Ой, ой, ой. Какие песни! Ух ты! Какая молодец девочка!
Ой, какие песни. Да ты что? Да ты что? Красота. Вид, конечно, дальше классный. Опять же, очень много зелени, много деревьев. Небо голубое. Кстати, здесь не так ветрено. Я вот даже разговариваю на улице, и нет прям бешеного ветра. Интересно. Может быть, если дальше проехаться, может, там вообще не будет ветра. Тут вот постройки, домики. Класс. И солнце теплое светит. Эмили, пойдешь гулять? Пойдем? Пошли на улицу, здесь хорошо. Пошли, пошли. Эмили. Вон папка наш там фоткается. Кусика, куда ты бежишь? Мы вышли на улицу подышать воздухом. А? Деревце красивое, да? Только почему-то оно еще не хочет распускаться. Оно что, засохло, что ли? Да, дерево. А нет, не засохло. Есть листики, поздние, наверное. Холодно деревцу. Деревцу холодно, еще не вылезли листики. А солнышко светит яркое. Ух ты, как тепло тут. В общем, у нас такой культурный отдых получился. Поездили, покатались, посмотрели другие районы нашей Брянской области. Ну а сейчас выдвигаемся домой. Уже нагулялись. Ну а дальше у нас по прогнозам дожди, поэтому я не знаю даже, когда мы куда-то еще выберемся. Скорее всего, уже даже это будет уже в июне. Потому что сейчас погода будет ужасная. Да? Солнце в глаза светит. Солнце в глаза светит. Ну что такое? Ну что такое? На бутылку. Это твоя игрушка сегодня. Да. Да. Вот. Пишите в комментариях, как вы отметили 9 мая, где были, или вы такие же, как и мы, путешественники с бухты-барахты собрались и поехали. Вот. Спасибо, что смотрели. Всё, всем пока-пока.